Я вот посыпала вот в эту кормушку семечки. Очищенные, не очищенные. Грецкие орехи. Вот динозавры уже ждут. Даже вот этот вот бесхвостый тоже ждет. Вот. Надеюсь, они через эти баррикады не проникнут. Тем более я семечки туда подальше немножечко вот отодвинула. И вот в эту кормушечку положила грецкий орешек для белочки. Ну вот я туда засыпала свежие семечки, грецкие орехи 2 и вот эти сушеный хлеб. А это вот лузга, как я вам говорила. Вот я ее высыпала, значит, белочка корм достается. Вот, теперь я подхожу к кормушке, которая вот, можно сказать, на опушке парка, вот в боярышнике, который вместо лодочки. Давайте посмотрим, что здесь. Вот прям вместе с вами иду и впервые смотрю, что там осталось. Вот смотрите, видите, эта белочка насыпала сюда семечки, значит, она вовнутрь запрыгивала. Вот видите, аж даже пятна такие от лапок пеличьих. Вот видите, там осталась лузга одна, ну и сухой хлеб. Сейчас я пополню вам и покажу. Вот видите, сколько лузги. Вот, значит, белочка, весь этот корм достается белочке. Что меня вполне устраивает. Ну и синичкам, конечно. Ну вот, я положила вот в эту кормушку семечки, вот сухой хлеб, вот высушенный черный, грецкие орехи. И вот мне осталось от обеда яйцо вареное. Вот я его располовинила. Ну, это для синички, посмотрим. Ну и желательно бы для белочек тоже. Вот. Спасибо за просмотр. Ну вот я увидела, что голубь все-таки же пробрался вот с этой стороны. И прям вот по этой и стал прям клюв засунул и стал клевать корм. Ну вы вот видите, я вот веточки наломала и защитила. Белка, конечно, пройдет точно туда. Это даже без вопросов. Синички, птички пролетают.